Ситуации, когда счет идет на минуты и даже на секунды, это стандартные будни сотрудников санавиации. Их задача как можно скорее доставить в больницу тяжелых пациентов и наоборот. Врачи отправляются в районы к тем, кого нельзя перевести, чтобы уже на месте прооперировать. Все равно риски во время транспортировки на воздушном судне тоже есть. Нам самое главное не навредить пациенту, потому оперируются на месте, стабилизируются, потом уже в стабильном состоянии транспортируются бригады анестезиологов, реаниматологов. Заявки поступают каждый день. И сегодня пациенту Сунтарского района нужна операция на черепе. К нему отправился нейрохирург Семен Сивцев. Вот уже более 20 лет он спасает жизни. Есть у меня старший двоюродный брат умер от черепно-мозговой травмы. Поэтому я решил посвятить эту профессию, именно стать нейрохирургом. Самое главное, чтобы спасти людей, чтобы дальше продолжать жить, радовать своих родных. Врачи работают в экстремальных условиях круглые сутки. С собой берут только все самое необходимое. Так выглядит рюкзак врача-реаниматолога медицины катастроф. Здесь находится все самое необходимое. Сухой паёк на один день, теплые вещи и, конечно же, самое главное – резиновые сапоги. Он весит не менее 20 килограмм. В штате в настоящее время работают более 100 врачей. За первый квартал этого года выполнено 613 вызовов. Оказана помощь 885 больным. В год показатели достигают до 2600 рейсов. Это около 3000 пациентов. И в будущем, наверное, будем планировать, что было нейрохирургическое оборудование, было бы еще лучше. Потому что у нас есть доктор. Нейрохирург уже постоянный. У меня врачи все постоянные сейчас в данный момент. Только травматологи и хирурги – это совместители РБ-2. За рейс один борт может посетить нескольких пациентов в разных районах. Берут не всех, а только тех, кому реально нужна помощь. Решение об эвакуации больных принимается коллегиально. Первоочередная наша задача – это беременные женщины в периоде родов и послеродовом периоде. И во вторую очередь это дети. Чуть позже уже принимаются все остальные больные. Работа санавиации сегодня проводится по федеральному проекту совершенствования экстренной медицинской помощи в рамках нового нацпроекта «Продолжительная и активная жизнь», инициированного президентом страны Владимиром Путиным. Дайна Федорова, Семен Семенов, Якутск.